жизни. Никто не объяснит, что такое жизнь. Что жизнь не объясняется, жизнь живется. Жизнь просто творится, чувствуется. Люди пытаются объяснить, в книжках написать о жизни. Забывают, что жизнь надо испытывать, надо в ней находиться, надо чувствовать. Часто люди просто остаются просто в словах, в мыслях. Ожидания одни только наполняют, двигают, и мечта неподвижная в суете. Так вот мы теряем жизнь, возможность в жизнь пойти, в жизнь приобрести. Мы путаем всякими упаковками, названиями, ритуалами, действиями, а забываем, что жизнь-то была. Было счастье, был тот момент просто удовольствие, спокойствие. Это было детство. Детство. Жизнь – это детство. Нету детства, нету жизни. Возвращаться в детство, как в прошлое, как место любви, понимания, памяти доброй. Да, это жизнь, детство. Ее никто не заберет, ни у кого не украдет. Только можно забыть и просто не полюбить. Пожелать быстро стать взрослым и необдуманно все просто отпустить. Да, так многие поступают. Потом жалеют, потом ищут, просят о помощи. А у нас общество такое жестокое, тяжелое. Все такие эгоисты. И надо такое ощущение, что так должно быть, что это так и никак иначе не изменить. Но потом знаешь, что это все только голова ленивая. Не знаешь, что творится жизнь-то не головой и не делами, а просто чувством. Мечтой. Добрым чувством, конечно же. И мечтой светлой, душевной. Тогда и все мысли улетают и пропадают, и понимаешь, что в них сути нет. Они как отвлечение. Жизнь сама она есть просто. Она и в боли, и в печали, и в радости, и в любви, и в счастье. Оно то есть, то нету. Мы теряем, находим. Мы пытаемся удержать, и навсегда мы пытаемся присвоить. Но жизнь, она и с любовью, она как поток, как речка. Путь свой находит сама жизнь и любовь. Приходит в гости, напоминает ночью, просто во сне является. Всегда напоминает моменты те счастья, жизни, любви. Всегда дает силу, дает волю, дает надежду, что жизнь и любовь надолго не уходят. Жизнь любви всегда с тобой. Как ночь, может быть, уснуть, но всегда жизнь, любовь тебе верна. Всегда. Только позвать надо, только принять надо, только просто ощутить себя живым. Любви и просто сказать: я живой, я жива, я люблю себя, я люблю всех, весь мир, хочу я жить любовью.